Avlan var, mühasilərini görüşdüm, mühasilində sağ salamat var. Kəttə-kəttə kürəşlər ki, təyərgəllik görür. Mühasilində açıb, yüz açıb qurduldular. Mühasilində Pekin şəhərdə, Sərbəm Şəşkərimdə. Yüzə ki, kəttə kursan mən və kərək qısı, vaxtiyar mən də səhvə olur. Həmən işte ispət salamatlik, həmən izgə yaxşı keyfiyyət və amamadlər diləşkə rəxsət edəyiz. İkinci növbətdə keyfiyyətinizi bilmək üçün hərarət, iqlim, şərait, yəngi-yəngi dəlik kesləgə zəmən izgə olgən vəzifələr, ölkən vəzifələr, məsuliyyətli vəzifələr, şərəfli vəzifələrini bacarışdə sizləgə bu ol, bir yaptım, sizləgə həndirdim. Küç kuvvet bağışlayaptım ya, belki bazı bir muamelen var mı? Şu hakkında ben bulmak için. Yakın yıl bir polis üniversitesi var mı? Polisi выразить вам не просто свое уважение, свою, если сказать, я не люблю красивых выражений, но свою любовь. Вы мои дети, если хотите, я в таком возрасте, что имею право даже тех, кто у вас сами являются воспитателями, и их называть своими детьми, потому что я помню. Я от всей души хочу сказать вам, что вчера, когда мы тоже находились среди зрителей, и когда я видел, когда вы прошли через стадион, вы прошли в числе первых. Это, я считаю, тоже предзнаменовали бы Аллах Неймузов Нейматы. Я действительно испытывал чувство гордости за вас. Вы сами были красивы, шли достойно, не говорю парадным шагом, но шли так, как подобает людям, молодым людям, спортсменам, которые знают себе цену. Идут в огромном стадионе, идут, зная, что за вами наблюдает не просто миллион, а может миллиарды. И вот так достойно пройти, достойно детей Узбекистана, сынов Узбекистана. И вот так красиво пройти, я был восхищен. И еще раз хочу вас поблагодарить. Я только хочу сказать одно. Узбекша айтканда, ман яхши чунаман, яхши англиман. Кандай зиммангизга олган вазифа на кадар масъулиятли, на кадар огир, на кадар мухим. Bo'lgan va shu bilan birga sharafli ekanman. Men yaxshi tushunaman, yaxshi anglayman va shunga tan beraman. Lekin yaxshi tushunamanki, bu vazifani bajarish albatta o'ta og'ir masala. Lekin shu bilan birga bunaqa sharafli vazifalarni men sizlarga aytsam, hamma ham o'z zimmasiga ololmaydi. Uzbekistan'da 27 milyon halk yaşıyor. Sizge o şeyler milyon milyon bollar, yigitler, kızlar. Lekin, sizlerle vaktiniz gerek olsun. Olmadınız. Ve olan var uzayızın mihnetiniz. Beşiyona teriniz. Şuna kadar sizlerle masuliyetini, bana şimdi bir vazifanı yükler veripti ki, bunu hem hammaning yelkasiga, zimmasiga bunaqa vazifani yuklamayman. Sizlarni agar aytadigan bo'lsa, sizlar haqiqatdan ham mana yoshlarimiz bizlarni tayanchimiz, suyanchimiz deymiz. Lekin mani fikrim, ayni sizlar bizlarni tayanchimiz, suyanchimiz va kerak bo'lsa hal qiluvchi butun dunyoda mana bu olimpiada maydonlarida o'zini namoyish etib
küç kudretimizi, vatanımızın küç kudretini, avalan var yaşlarımızın küç kudretini nemayiş etiştirir. Ve nasip etse, Allah'tan şunu sorayım. Bana şimdi vazifelerini münasip becerişler. Bana şimdi vazifelerini şimdi fail kılıp becerişke amadiyizli versin. Küç kuvvetle gebersin. Ve gerek olsa şu 27 milyon halk göst gibi sizlere karar etken bir payda şunu size sezip yakışı engler hakikaten Özbekistan'ı Özbekistan kılıp korsatasılar deyip ben işanamam ve ne fakat işanamam. Sizlerden birge yanma yan kurup sizlerden birge buluşta sayılamam. Я хочу сказать, что это не каждому дано. Понимаю, насколько это серьезно, понимаю, это насколько ответственная, тяжелая задача, но история, вы знаете, распоряжается по-своему. Судьба распоряжается по-своему. Каждый человек, если судьба так распорядилась, что вот так произошло, что вы взяли, вас выбрала судьба, вас воспитал народ. Если хотите, вы добились это своим, прежде всего, честным, мужественным трудом. Никто никому никаких условий не создавал. И вы добились его тяжелейшим трудом в течение многих-многих лет. Среди вас, я, может быть, лично не знаком, но по журналам, по газетам, по телевидению, по вашим выступлениям, считайте, что я почти всех вас знаю. И еще действительно я горжусь вами, но вот эту миссию, которую вы взяли на свои плечи, эта миссия дается не каждому, и та ответственность, тяжелейшая ответственность, которую вы взяли на себя, вместе с тем это почетная ответственность. Я очень хотел бы, чтобы ту задачу, которую мы ставим перед собой, я вместе с вами, считайте, что я не здесь, а сижу рядом с вами, чтобы эта задача сама по себе показать нашу Родину, показать Узбекистан, показать ее такой, какой она действительно стоит. Ведь правда, красивее Узбекистана, лучше Узбекистана в мире ничего нет. Как вы считаете? Поэтому я только одно хочу от вас, чтобы вы всегда считали, были уверены, что 27,5 миллионов человек, которые живут сегодня в Узбекистане, если хотите, не просто все эти люди, но и те предки наши, которые вам дают эту силу и дадут эту силу, потому что вы продолжатели тех людей, мужественных людей, кто отставил всегда интересы Узбекистана и возвышал их всегда вместе со всеми. И вот в этом плане я только одно хочу сказать еще раз. Я понимаю ваше состояние, я понимаю все, что вы переживаете, но мы с вами вам завидуем. Знаете, чему завидуем? У вас есть возможность до конца себя показать. Но на что я способен, как мужчина, как девушка, как женщина, на что способен гражданин Узбекистана, сыны Узбекистана, дочери Узбекистана. Есть возможность, чтобы, ну, показать себя уже на 100%. Все, что, чем вы обладаете, все, что вы наработали, прежде всего, своим честным, тяжелейшим трудом, тяжелейший труд. Это похуже, чем труд шахтера, похуже, чем труд железнодорожника, похуже, чем был труд многих-многих специалистов. Но так получилось, что вот теперь вы на острие. За вами смотрит весь Узбекистан. Если хотите, весь мир за вами смотрит. Я только одно прошу Всевышнего, чтобы все ваши мечты, всего, чего вы добивались за эти годы, попасть на Олимпиаду – это уже огромное достижение. Чтобы
все-таки вы себя реализовали сполна. То есть вы полностью показали, на что вы способны. Как некоторые мои коллеги, я не говорю, что мы должны столько медалей, столько. Я никогда такие задачи ни перед кем не ставил и не буду ставить. Вы покажите просто себя так, как вы можете себя показать. Как, по-вашему, это правильное желание? И самое главное, в самый ответственный момент, вот у узбеков, у наших отцов было такое вот курашиство. Тут ответственный момент, когда надо каким-то приемом опрокинуть противника, положить его как на обе лопатки, наши деды говорят «Ёпер!» «Шунагабр и барабар!» Что это значит? Ну, у каждого есть что-то святое в душе. Вот в переводе означает это «Ёпер!» Это вот тот святой, который вам в этот момент должен помочь. И вот он самый ответственный момент, когда уже все. Жилы лопаются, нервы лопаются, все. Он в этот момент «Ёпер!» К чубернику. И оказывается, ваш противник в буквальном смысле и переносном смысле на лопатках. Вот я хотел бы, чтобы все в самый ответственный момент, дай Бог, чтобы в финал попали, дай Бог, чтобы вы в этот момент вспомнили мои слова, чтобы вы могли реализовать все, что у вас есть, и сказать, я сделал все, что мог. Я жду именно с этим вас в Ташкенте. Всех вас здоровыми, красивыми, полными сил, и чтобы я мог каждого из вас обнять и поздравить всем тем, чего вы добились на Олимпиаде. Ну, надеюсь, что вы достойно покажете Узбекистан, достойно покажете всему миру, на что способны все живущие в Узбекистане, прежде всего, та молодежь, которую мы сегодня считаем решающейся. Спасибо вам. Успехов вам, омадлар тилейман, бақ саодат тилейман ва бир нарсани сиздан чиқарман. Ман доим сизлар билан бирга. Сау бўлинг.